Нам очень это все дорого и памятно. 14 декабря мы уже летим домой в Украину. будет встречать Новый год и Рождество дома с мамой Владимиром. Но мы вернемся в феврале, у нас очередные операции. я сейчас хочу дать слово Володе. Он хочет лично сказать вам свои слова. Дякую вам, поблагодарить вас, друзья, грузит, что ну, поддерживали нас а, морально, финансово, помогали со всеми то бензином, кто-то что он свозил, кто-то своим временем. Я все это понимаю, что все это, даже внимание, даже время, это все затраты, что, что для вас это ценно было, много работаете. Большое спасибо, мы тут прожили два месяца, два месяца пролетели Мы сделали, получается, пять, пять операций. Я, я, я как -то, как -то восстанавливаюсь уже, ухожу сам, все нормально, очки я уже, ноги уже могу видеть, да? лицо, то есть белый глаз у меня возвращается каждый день зрение, Мне сделали протезы даже я могу что-то сделать. Что что мы улетаем до Украины и вернемся там на операции ну, еще на правый глаз будут хотят восстановить чтобы я и правым глазом вот также так, уже мог видеть правым глазом влево. я буду в украине спасибо вам за все, все передам украинцам там будет очень приятно слышать о том, что вы тут так дружите, не забываете Украину, не забываете те проблемы, которые там есть. Помогаете. 14 числа мы возвращаемся уже как бы 14 числа нас просят принять участие там, в помощи по организации там, мероприятий по освобождению наших И Я Слышали, что Россия никак не хочет отдавать наших военнопленных, а всячески там вот, создает проблемы, там вот уже когда надавило. То есть наша... Я рад, что наши усилия, мои усилия вот здесь по как-то активировали, ну, активизировали это мировое сообщество, они очень сильно сейчас давят на Россию, чтобы отпустили наших солдат из плена. Но они пытаются там, вот придумывать сейчас уже хотя 900 человек каких-то уже придумали 900 человек, чтобы за наших там, 45 человек подтвержденных. 900 человек неподтвержденных. И всячески, вот сейчас Лавров выступал, если вы смотрели, ну вообще отмороженный какой-то, уже требует, что мы не будем участвовать в никаких переговорах, и сами дай, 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 дай". И не договаривайтесь о своих обмене, о своих э, солдат. В общем, они делают все, лишь бы э, все это сорвать. Очень было приятно, да, понимаете, что, ну, неприятно, а, ну, важно, Допустим, вот, что вот на интернете телефон это большая сила. И вот матери тех э, солдат, ну не так говорить граждан Украины, которые обманывают и стали на сторону на, на, на этом, России, уже вышли в интернете вот на нас, и э, те вот, которые были под на арестованы, 8 человек с оружием в руках, что как бы объединиться, и э, они говорят, что мы не можем, мы приедем там к этому к Захарченко. В ДНР ездим к Кононову, министру обороны, там Морозова это по обмену, они не хотят, они вообще не, не слушают нас и не выслушивают, и не хотят какого обмена. Это, ну, еще раз подтверждает, я был там, я жил, воевал там полтора года в ЛНР, я знаю, что там для них, даже люди, которые стали на сторону России, они для них хохлы, ну, украинцы. То есть они попадают в плен, они там погибают. Это не интересует Россию. То есть их интересует вот, там, политически там, ДНР, должно быть, ЛНР, там должна быть оккупирована эта территория, а то, что там кто-то там попадает, страдает, это никого не интересует. Это, это, это хохлы, они там мы их на стравили друг с другом. Это, ну, это там, это никому не ни, ни Путина, ни Лаврова это не интересует. Ну, мы. Я буду также прилагать усилия, какие силы от меня будут там в Украине. Э, э, вот то что, что можно, для того, чтобы продолжать эту идеологическую. Воевать я уже не смогу, но идеологическую войну я еще могу вести. К сожалению, мы должны были поехать в 8 числа в Гамбург, но на встречу в ОСЕ. Но ну, я не знаю, я это вижу, как только какие-то пророссийские такие там подкупили, там, не знаю, пролоббировали. Украинской делегации, к сожалению, у ВСЕ в Гамбурге не выделили место для э, нашей делегации, и я не смог поехать в числе делегации, и там выступать и рассказывать о этой оккупации. К сожалению, не получилось. Ну ничего страшного, не будем опускать руки, будут еще другие встречи, будем продолжать, продолжать нашу борьбу. Еще раз благодарю вас. Всего хорошего. Я... Спасибо. Все пока, праздниками, всех благ, здоровья вашим семьям, вам лично крепкого здоровья и чтобы ваши мечты исполнялись. Пусть исполняются ваши мечты. Самое главное, когда есть мечты, значит человек живет, стремится к чему-то. Дай Бог, пусть исполняются. Я, Чи, Я просто хочу звернути увагу де, на тих, для тих людей, які не були минулого разу або позаминулого разу, які не знають, що це за людина. Ще раз просто людина воювала на межах Луганська і приїхала тепер з своєю дружиною на лікування. Лікування оплачує так як протези, я дуже рада, що ми сьогодні вас можемо бачити вже не як... так, як минулого разу. Yeah. Вас... Це yeah. 에... посольство Зюсіндофа організувало це, і також Лінда Май. Вони звернулися також до нас. І прийшли, були також дві неділі тому на службі могли більше розказати нам. Тому я прошу людей, які ще не знають або хочуть запитатися, будь ласка, звертайтеся, запитуйтеся. Дві неділі тому. Навіть так тижні, більше. Пробачте, я просто людина вже була, людина розказувала для тих, кого не було. Будь ласка, запитуйтеся, розпитуйтеся, ставте запитання. Ми хотіли також, щоб проводилися зустрічі, щоб можна було більше дізнатися, як це було тому що Таких людей ми бачили. Ми дуже-дуже рідко, щоб можна було дійсно не з якоїсь пропаганди дізнатися, а дійсно запитатися людину, яка безпосередньо там була, яка безпосередньо боролася, яка безпосередньо також постраждала. Шкода, що ви не будете на наших святах з нами, але як повідомили, то приїде. Приїде знову в кінці січня, знову до нас. Я не знаю наскільки, але буде далі проводитися операції. Про минулу операцію я розказувала минулого тижня. Вона пройшла дуже добре. Ще зовсім не все витягнуло, як я зрозуміла, не всі осколки. Але грижа, яка була, яку ми бачили, також. Минулого разу, коли ми зустрічалися, її все-таки вирізали. І е, щиро залишилися дуже складні операції на очі, які будуть проводитися вже після Нового року, е, в кінці е, січня, коли ви приїдете знову, так? Так, в лютому. В лютому. І ви вже знаєте, наскільки, наскільки залишиться ще не знаю на місяць. На місяць. Але я просто закликаю нас як громаду зацікавитися тим, не ставати байдужими, а просто навіть запитаннями, розмовами, тим, що ми просто цю людину підтримуємо духовно, психічно це є зараз саме важливо. Ми намагалися також зібрати кошти, щоб хоча б якусь частину вкласти в допомогу. Я знаю, що це є маленький. Піщана коринка того, що ми могли для вас робити, але все рівно я просто закликаю, щоб ми не залишалися байдужими. Просто не залишалися байдужими. Ми є тут ми порою діз... е... отримуємо зовсім інакшу інформацію, яка не завжди співпадає правді. І я, наприклад, як для себе вважаю дуже важливим тим, що ми маємо можливість говорити з людьми, які. Е... Які говорять правду, які безпосередньо були там і бачили це без якихось описів, без якихось е, е, крайнощів, які е, душі е, через медії або через е, газети і новини просто під стіл е, засовуються, і ми просто цього не знаємо. Просто не залишайтеся байдужими. Дякуємо ще раз, що ви все таки зібрали силу і прийшли сьогодні до нас. І, е, також організували солодки. Я дуже дякую також вам. Ми, ми хотіли більше вам, аніж, аніж ви для нас. Тому дуже дякую. Дякую вам. Ми, може бути, дуже кратко, звісно, всіх но але Лінда має незамініми наш допоможник, її сестра Тадіана Кадзюба.

Уляна сказала насчет помощи, да, которые собрали от вашей громады было собрано 500 евро то да, 470 евро. А еще нам высылали и наличные передавали другие волонтеры из Франкфурта, Диссельдорфа, из Коблинца. Мы за это время побывали в Коблинсе в госпитале, в военном госпитале. Там лежат трое ребят военнослужащих из Украины проходит очень серьезное лечение. У одного проблемы большие с рукой, с суставом, у другого с ногой, третий вообще не выходит. Мы с ними встретились, поддержали друг друга. И даже 5 декабря был праздник День волонтера, Международный день волонтера. Мы старались в интернете поздравить всех, в том числе и вашу громаду, Кёльнскую волонтерскую громаду. Ну, надеемся, что встречи еще будут и на большем позитиве, чем первая встреча. Но первая встреча мы были тоже в позитиве, потому что но ну, нас быстро сорвали. Мы на 4 дня приехали, а нам сказали, срочно выезжайте сразу в Германию на лечение. Поэтому, может быть, мы были такие трошки... Не в, не, не в том устане, а сейчас уже, бачите, уже Владимир готов идеологически идти и воевать. 我们这边是。<Thank> <Thank you. S 3>